Всем привет, с вами Блоктюб. И видите, какая страшная погода. Я сам боюсь. Вот, уже видите, даже не знаю, видите вам или нет, какая туча, какая-то. Уже, какой дождь начал. Вы не представляете, как я боюсь. Нам говорили, что сегодня у нас будет ураган. Знаете, как я боюсь? Я не знаю, такой ураган сейчас будет. Я так... Я просто боюсь. Вы даже не знаете, не видите, какая там погода. Все, я боюсь. Я боюсь. Я боюсь. Все, я боюсь. Я вот смотрел. Я вымерла. Я вот смотрел, что не было дождя. Он сразу есть. Все, пока я буду, знаете, я просто боюсь.